Здравствуйте, на связи медик Диванный. В этом ролике мы поговорим о том, в том числе, что может быть причиной сухого кашля. Наиболее распространенными факторами риска развития рака горла, или как его еще называют рака гортани, является курение. Наиболее распространенным фактором риска развития рака горла, или как его еще называют рака гортани, является курение. В сочетании с ним злоупотребление алкоголем еще больше повышает вероятность появления опухоли. Также заболеванию подвержены люди, чья работа связана с вредным производством. Рак горла может появляться в любом возрасте, но чаще всего это происходит после 45 лет. На начальной стадии опухоль обнаруживается редко, потому что она не выходит за пределы слизистой оболочки, покрывающей гортань изнутри. По мере роста она начинает распространяться на окружающие ткани, лимфатические узлы, другие органы, нарушает работу голосовых складок. У больного появляется хриплый голос, шумное дыхание, ощущение инородного тела в горле и, как следствие, поперхивание во время еды. Затруднения глотания, начинаются боли в ушах и сухой кашель. Со временем снижается вес, нарушается аппетит, а голос может пропасть совсем. Рак горла может быть диагностирован с помощью ларингоскопии, обследования гортани специальным инструментом зеркалом, биопсии подозрительного участка, которая очень важна для лечения, компьютерной томографии, позволяющей определить размеры опухоли, степень распространения болезни на окружающие ткани шеи. При подтверждении диагноза пациенту назначаются дополнительные анализы и исследования для выяснения стадий рака. Симптомы рака горла нельзя не заметить, и при их появлении, чтобы перестраховаться и успокоить себя, следует пройти обследование. Диагностика не так неприятна, как в случае с многими другими заболеваниями. Она не занимает много времени. Не стоит пытаться вылечиться самостоятельно, это приведет лишь к осложнениям. Для того, чтобы проверить состояние своего горла, достаточно прийти на прием к отоларингологу, который при необходимости назначит все соответствующие обследования. Чем раньше обнаружена болезнь и назначено лечение, тем больше шансов сохранить нормальную функцию гортани, а главное – свою жизнь. Приведенные симптомы не повод ставить себе диагноз, но свидетельство того, что нужно обеспокоиться своим здоровьем и немедленно обратиться к врачу. Эти признаки могут свидетельствовать как о развитии злокачественной опухоли, так и о росте доброкачественной, уже достигшей значительных размеров. На этом у меня все. Берегите свое здоровье. А чтобы лишний раз не волноваться, подпишитесь на этот канал и нажмите колокольчик. Я уже все погуглил за вас.